Добрый день, меня зовут Демьян Попов, и я врач-гомеопат в третьем поколении. Сегодня я хочу поговорить с вами о кашле и о том, какими способами, какими гомеопатическими лекарствами, самыми простыми, вы можете помочь себе справиться с кашлем. За 27 лет своей практики в качестве врача-гомеопата мне приходилось видеть многие тысячи людей, которые кашляют. И для каждого из них приходилось подбирать свой индивидуальный препарат. Иногда это бывало очень и очень непросто. Однако существует несколько простых средств, начав с которых вы сможете в большом проценте случаев помочь себе или своим близким, особенно детям. Сейчас зима, пик заболеваемости не достигнут, но потихоньку грипп будет настигать нас все больше и больше. Итак, начнем с чего? Начнем с кашля сухого. Почему? Потому что обычно начинается с сухого кашля, инфекция распространяется вниз по дыхательным путям и, как правило, начало с сухого кашля. Итак, на первое место я по поводу сухого кашля я бы поставил такой препарат, как дрозера. Какой кашель характерен для дрозеры? Для дрозеры характерен сухой, приступообразный кашель. Ребенок кашляет так сильно, что приступ может закончиться рвотой, до рвоты. Характерный симптом, что этот сухой приступообразный кашель, как правило, усиливается в тот момент, когда ребенка либо кладут в постель, то есть в момент засыпания, или утром, когда он встает. Итак, дрозера — это сухой приступообразный кашель, усиливающийся в момент, когда ложится спать, и в момент, когда встает. Следующий препарат, о котором я хотел бы вам рассказать, это такое лекарство под названием бриония. Для брионии также характерен сухой кашель. Это может быть и отдельный кашель, отдельные такие покашливания и закашливания. Как правило, для брионии характерно то, что этот кашель сопровождается болью в грудной клетке. Это может быть такой сухой, глубокий, лающий кашель. Еще одно лекарство, о котором нельзя не упомянуть, рассказывая о сухом кашле, это препарат под таким сложным названием ипекакуана. Для него характерен также сухой приступообразный кашель. Довольно часто кашель приступами до рвоты. При этом, если рвота происходит, то пациент не испытывает никакого облегчения. Еще один важный препарат, который можно порекомендовать для лечения сухого кашля, это калиум карбоникум. Для калиум карбоникум характерен сухой кашель, отдельные кашлевые толчки или приступообразный. Что будет важно для этого лекарства, что, как правило, приступы этого кашля ночью, причем характерное для этого препарата время это вторая половина ночи, 4-5 часов утра, когда приступ кашля поднимает пациента с постели. Если говорить о следующем этапе развития кашля, то, как правило, хорошо леченный кашель, например, если пациент был сухой кашель, мы назначили ему приступообразный, усиливающийся, когда ложится в постель, назначили ему дрозеру, сухой кашель или исчезает совсем, или если процесс не завершен, то он переходит во влажный кашель. При этом также может быть характерен кашель, когда пациент ложится в постель или встает с постели. Кашель очень сильный, глубокий, влажный, тоже может быть до рвоты, при этом
рвота обычно слизью, и вот этой слизью мокроты, которую заглатывает пациент. И после рвоты человек, страдающий кашлем, испытывает облегчение, ему становится легче. Вообще же это лекарство подходит для тех людей, у которых вообще легко возникает рвота, которые склонны к пищевым отравлениям. Важный симптом для антимониум тартарикум также белый обложенный язык, то есть плотный белый налет на языке. Еще один препарат, который имеет такой влажный кашель, это препарат под названием Меркурий солюбилис. Это влажный кашель, приступообразный, с ухудшением, как правило, ночью, с ухудшением от холода, когда пациент промерзает. Этот препарат может назначаться тогда, когда пациент обильно потеет. Когда мы смотрим также на его язык, мы видим, что этот язык влажный, белый, отечный, с отпечатками зубов. Влажный кашель характерен также и для такого лекарства, как калиум бихромикум. Часто калиум бихромикум можно назначать при так называемом сопливом кашле. Что имеется в виду, когда по задней стенке носоглотки стекает слизь из носа, а снаружи она почти не выходит, раздражает трахею, стекает вниз, и ребенок закашливается. Особенно кашель начинается тогда, когда ребенок ложится спать. Кашель чаще всего влажный, и калиум бихромикум также может хорошо снять этот кашель. Для калиум бихромикум, как и для других калийных препаратов, характерное время будет 4-5 часов утра. Несколько слов хочу сказать о таком препарате, как туя, для которой также характерен влажный глубокий кашель с отхождением мокроты. Характерным симптомом будет то, что, как правило, этот кашель возникает и усиливается в сырую погоду. В арсенале врача-гомеопата намного больше, в десятки раз больше различных лекарств от кашля. Если говорить о применении тех препаратов, о которых я рассказал в домашних условиях, то я рекомендую применять их в 30-м разведении. В остром периоде можно давать лекарства часто, по одной грануле каждый час. При улучшении симптомов в промежутке между дачей этих гранул делать больше. Если же вы видите, что в течение дня, максимум 2, симптомы не улучшаются, то препарат надо менять или обращаться к врачу. При изменении характера кашля тоже нужно подбирать другое лекарство. Если кашель сухой, очень частый, если страдает общее самочувствие, особенно у детей, длительно высокая температура, ребенок теряет аппетит, он плохо себя чувствует, он ведет себя по-другому, становится вялый, сонливый, тогда обязательно нужно обращаться к врачу, потому что он послушал, возможно, делать рентген, чтобы не пропустить пневмонию. Спасибо за внимание, будьте здоровы и счастливы.